Боже мой! Фалагостовон! Ты вонючка! Фу-фу-фу-фу-фу-фу! О чем ты используешь дитюра на английском ковысет? Блогеры! Сколько раз он говорил, хай использует дитюра на английском ковысет? Ты знаешь, что звуковой сет очень сильно похож на здоровье для человека? Ты должен использовать звуковой сет моего друга. Гаджи, ура, звуковой эффект! Слушай нас? Нет, ленивый. Ты используешь страшный, вонючий, грязный поросенка звуковой эффект. Вот что Гаджи тебе скажет. Кем ты вырастешь, кем ты станешь, ты ничего не добьешься этой жизни. Ох ты скотина, Фалагостовон. Какого хрена? Боже мой, боже мой, боже мой. Хочешь использовать дитюра на английском ковысет? Тебе не стыдно? Ты что, купался в грязи? Ты что, купался в грязной воде? Ты что, купался в грязном море или в реке? Конец.